Всем привет! Вы на канале Супер Ранис. Всем привет! И с вами Эльза Хабиздулина. Здравствуйте! Заходите И на мой канал. мы сегодня будем снимать про квадрокоптера. Там, ну, вот он. Мы уже достали его из коробки. В комплекте не царапинки, ножки и батарейка. Мы заряжаем. Вот такая. Я тоже буду снимать. И Привет! у нас такой ребенок. Да. Кстати, вот такой пультик. Вот нажмешь на эту кнопку, экран видит. Да. Если что, он очень хорошо запускается. Вот так. Шумит. Вот так шумит. Кстати, подписывайтесь на канал моего канала и ее канала. И на мой канал! Да. Кстати, сначала они будут сниматься на моем канале, Всем пока! а мы еще сейчас встретим. Всем привет! Мы вырежали. Вот такой мы достали из того коробки монстрак. Кстати, он вот такой коробки. Он недорожный. Смотрите. Ну, всем пока. Мы раскопали коробки. Самый крутой квадрокоптер. И всем хай. Всем пока.